В громадську приймальню народного депутата Андрія Білецького нещодавно надійшла скарга від батьків будинку за адресою вулиця Маршала Маліновського, 25. Понад два роки дитячий майданчик під вікнами їхнього дому знаходився в аварійному стані. Звернення вже результатів не дали. Лише спільними зусиллями помічників народного депутата і батьків дитячий майданчик нарешті відремонтували, а найближчим часом сюди вже завезуть свіжий пісок. Расскажите, с чего началась проблема, как давно вот площадка здесь была в таком ужасном, говоря, состоянии? Ну, на протяжении, наверное, последних пару лет. Пару лет, да? Да, да. Ну, нашим детям четыре с половиной. Ну вот, и как бы изначально тут была песочница такая, более-менее, в которой можно было еще поиграть. Вот. А потом она совсем разломалась, разобралась, тут вообще ее не стало, вынесли доски, и, в общем, песок весь поразносился по всей площадке, да. Мы обращались как бы в ЖЭК, чтобы нам сделали площадку, писали письмо, чуть-чуть как бы, обновили лавочки, там и горочку, и качельки, вот. какой-то ну, результат был? Да, конечно, они отреагировали, пришли мастера, покрасили нам лавочки, сделали лавочки, вот, обновили нам качели, <связь> вот. Ну, а песочницу мы, конечно, своими усилиями <связь> купили материал, сделали наши папы. А вот кроме песочницы, качели горка тоже были в э, таком аварийном состоянии? Ну, качели были в аварийном, то есть там было по одной доске, и кататься у них было детям неудобно из-за того, что давило ногам, то есть железо. Они первый раз пришли, сделали, положили ДСП на качели, то есть После первого дождя оно все разбухло и стало непригодно. Первый раз они так для галочки, будем говорить, да. прямо сделали, да? Да. И второй раз уже обращались и в прием на Андрея Белецкого? Да, второй 8. раз уже Станислав их пригнал. Угу. А, они сделали, они нам предлагали сделать, чтобы мы закупили материал, а они уже покрасят и все сделают. Наши папа отказали, сказали, если мы сделаем, если мы купим, то мы уже будем и делать. Так, так и получилось. Да, Вы да. готовы сами поддерживать детскую площадку в хорошем состоянии, там, следить за чистотой, за порядок? Конечно, ну, конечно. Мы этим занимаемся, конечно. в общем-то. То есть конечно. она у нас закрывается на замок, здесь молодежь не отдыхает по вечерам. То есть посторонних шприцов, нет, хулиганов шприцов, нет. Шприцов, бутылок нет, нет, нету. Нет, нет, нет. То есть можно спокойно отпускать ребенка босиком, и он тут не поранится. Знаю, что ничего не порежет пальчик, нигде никакой шприц, не дай его что-то. Вот, потому что очень много на площадках наблюдаешь, не только на этой гуляй площадке, что и шприцы валяются, и бутылки разбиты. В общем, неприятно. Хотелось бы, конечно, когда приводишь ребенка на площадку детскую, да. Он играется, копает песочек, где-то лопатка, где-то может ручками песочек взять, и ты не будешь переживать за то, что ребенок получит негативные эмоции от прогулки. И мама в том числе. Ну, у вас здесь такой защищенный азис для да, детей. Да, да. А вам бы еще что, хотелось чего-нибудь, вот, кроме карусели, еще каких-нибудь аттракционов? Вот, что детям еще нужно? Что Можно может качельку. дети сами просят? Вот такую вот качельку, вот очень стандарт качеля садится один и второй. А ты широкие, да, такие ну, вот, качели? Под да. Покусы, Которые перевешивают друг друга. Бойдолка такая, перевешивают а, другу я, я, другу. я да. поняла, Я ну это вот что стандартно, вот есть на площадках, они тоже очень любят на таком кататься. Хорошо. Ну, в общем да. Спасибо. Спасибо. Мы Будем очень благодарны. Спасибо, Спасибо вам. Відремонтований, оновлений, А головне, огороджений і безпечний дитячий майданчик вже повністю готовий для малечі. В громадській приймальні народного депутата Андрія Білецького і надалі слідкуватимуть за благоустроєм цього місця.